Якщо займатися творчеством на родині? Как це мені тут все ближе? І плюс працюють талантливі люди, які роблять замечательні відео. 494, 1194 код міста Києва 044, унікальна можливість поспілкуватися з Олександром Ламінським і також ставити свої питання з допомогою нашої мережі Facebook Сніданок з 1 плюс 1. Олександре, дуже. На твій сайт такий, знаєш, за своєю суттю експресивний. Тобі не писали тексти, власне, начебто сам пишеш, так спілкуватися спокійно, може з усіма, хто побажає поспілкуватися у віртуальному світі. І що цікаво, ну не вразило, а щось запам'ятав. Ломінський називає на сайті, і коли йдеться про формат. Формат, по-перше, і по-друге, Олександр Лемінський це не проект. Це не проект, так. Я занимаюсь и, занимаюсь, я занимаюсь творчеством. Не всегда, скажем, то, что вот я делаю, берут на радио, берут на телевидение, но могу сказать честно, хорошая песня не нуждается, не нуждается вообще ни в чем. То есть ни в какой популяризации. То есть хорошая песня до слушателя дойдет сама. Сейчас такие технологии, интернет и прочее. То есть мои песни становятся популярными вообще без, без вот ничего. Главное, чтобы песня шла от сердца. Главное, чтобы это было по-честному. И все, все сложится. Ну, а насколько открыто сердце, мы уже знаем у Александра Ломинского. власне, для светских левиц Москвы, России. Кто с ним только не записывался, и кто с ним только не будет записываться. И э, тама сама Кудрявцева, так, и Алена Водонаева, кто там еще у тебя на чердзе? А это не важно. Важно то, что мы делаем, чтобы понравилось людям. Так, ну вы уже видели и я вот буду видеть сниматься так. мы сейчас а... готовим да такой проект. А сколько коштует это для девчат? Н ничего не стоит. Хорошо вот, устроился? Абсолютно, абсолютно ничего. по У нас сегодня... доброго ранку. Алло, доброго ранку. Алло, доброе утро, вас. Вот такой подарунок вам мы сегодня приготовили. Усенов Ломинский пришел вас привітати. Я бы хотела задать такое вопрос. Скажите, пожалуйста, ви вы сегодня сможете подарить песню, хотя бы ну, два рядочки для женщин Украины и особисто для меня. Как вас зовут? Вера Николаевна, город Олевский, Светоморская область. Вера Николаевна, с большим удовольствием. Спасибо вам огромное, что позвонили, что дозвонились. И я с удовольствием спою. Трошки пізніше дочекайтеся, тому що хочуть поспілкуватися дуже багато жінок. Ну, власне, порівняння тебе з Антоніо Бандерасом. Це а, ти придумав? Це справді тебе порівняно з Антоніо Бандерасом? Чи це просто елемент твого опіару? Чесно, мене, мене це вже як-то угу. да. Антоніо. снимается и иногда поет я же постоянно пою и иногда снимаю в кино есть такое это, это все что нас Буде круто будут пыренения меньше хлопцев артистем о схоже на александра ломинского сто еще я считаю что каждый должен быть похож сам на себя то есть внешние какие то сходства это все очень здорово замечательно но Надо, надо, делать свое дело и выделяться своим творчеством. Не важно, кто там на кого похож. Важно, что вот та музыка, которую я делаю, она ассоциируется со мной и нравится еще кому-то, кроме меня. А вот теперь, увага, настал час дизнаться, что это за музыка, что это за песня, Власно, и Александр Ламинский в прямом эфире с Ниданко за день будет спевать. Что за песня? Эта песня называется «Ты знала». Вот, и это хорошая песня об Одессе. Девчата, по ну к вам, всей Украине, Васан Луминский, слушайте. Расскажем историю, очудишься о нас. В этой сказке мы с тобой. конечно, было все на море. Руки дотяну я к солнцу только для тебя. Кружева слова и поцелуй. Затуманен взор от а упоения страсти и от такого счастья и дурмана. Быть с тобою, стать моей судьбой Нежусь я в твоих глазах, ведь счастьем полон взор И любуешь на твоих коленях Нежный голос твой, котлей, льется и на двор Звезды льют свой свет слегка рода. i see Вас благодарю этот дар как ангел в моей жизни, ты знала, ты знала, ты знала, как фантазия опасна, И насколько ты прекрасна, ты знала, ты знала, ты знала это счастье быть с тобой. Мы знали, что он вернется на украинскую эстраду в качестве уже украино-российского интегрированного спевака. А, сердце вильное? Скажи честно. Нет. Не? Я женат 16 лет. У -у -у -у. У не меня... живут, Почему? Живут даже <laughs> ну, очень хорошо. Могу... У меня двое деток замечательных. <laughs> и назвали? прекрасная жена. А, старшую зовут Тимофей, младшую зовут Стефания. И все в Москве живут? Все живут в Москве, да.